Последним моим романом был «Дмитриево копье» из 6 глав. Милый дом. Лететь именно по этому маршруту. Ну, может быть, там сократить полетное время на пол. Who can't see? Pulled my trigger, now he's dead. Pow, mama. Life had just begun. Фондом «Альма-Матер» сейчас называется проект «Разговоры». Цель еды нашей семьи, и меня в частности. А простая это овощи, это, я не знаю, куриная грудка, что... Число пациентов в местных клиниках резко выросло. Нам кажется, мысль. Давайте попробуем. Ну что, как им новая конституция? Реакция никакой. Ограничено. Подробности на Сузуки. Полет, фонтан бумаги, исписывает эти листы. Категория 18+. Рекламная служба в Санкт-Петербурге. Европа плюс. Зачем же небо все выше и выше, но лучше. Нужно хорошенько пережевывать. С этим у меня никаких проблем. Я не придумал, какая эта форма все-таки будет. Ну, элемент одежды, конечно, может быть какая-то. Госпиталь Сан-Паулу вновь открыл отделение под COVID-19. Мы после тренировок сильно устаем. Идет покупателя за те суммы, которые он хочет. Ваших друзей или родных. Для этого все-навсего нужно поучаствовать.